А ну-ка еще. О! Ну что, друзья, начинаем проверять движок у Санька. Он тут уже постепенно офигевает. Смотрите, какие нагары. Нагары просто жесть. Еще, кстати, нормальный движок работает. Да, но он иногда едет хорошо, иногда вот тупить начинает. Не знаю почему. Поколение. Вот это да! Слушай, а чем масло в колодцах? Где? Вот. Здесь. На свечах. Вон масло, смотри. Вот это же масло. Вот, вообще прям нагарище, бля. И вот и на резьбе масло. Да я людям покажу. О, кайф. Второй не будем снимать. О, да. Погоди, я сейчас тоже сниму. Даже превью... Я сейчас даже превьюшку сниму. Ребят, вот свечки открутил, чтобы компрессию посмотреть. Смотрите, у нас с дымком шестнарь. А почему там такой дым-то идет? Просто туда сейчас масло залетело с колодца. Ну да. Так, делаем все не по фэншую. Газ на всю надо. Да, газ на всю, но фильтр у нас вот так вот Что, будет. крутить кто будет? Давай, крути, ты что? Я лучше всё-таки в конце. Давай, контент. Сейчас все будет. Нажал. Сейчас только масло там в меня потечет. У тебя же там масло. Давай. Все, хватит. Что-то я провафлил у тебя первый запуск. Смотри, сколько там. Тут, короче, где-то 12,2. Тут должно быть 16. А ты что этот? Чего? Катушку-то не вытащил. У меня ключа нет, да пофигу. Тут это, должно быть 15-16, потому что металлическая тонкая прокладка, степень сжатия, а тут, видите, ну он уже падать начал, да? Да это нормальное явление, это уже. Ладно, сейчас третий, четвертый проверим. Третий поршень стучал. Ты мне вообще все вытащил. Да, там же этот пиндер-то. Вот сейчас весело будет, если останется. ГБЦ скрывать. Там на компрессометре поедем. Да ёбаный рот. Ой, Саня, ну. Че, сейчас плоскозубцы, но только не по резьбе, а вокруг. Ну, да. Есть у тебя плоскозубцы? Огонь! Вот в нем как раз таки масляная компрессия. Сколько? Да хуя. 15. Довольно. Пока А в этом почему 12? А в этом настоящий 12. А здесь уже масляные. В общем, там по ходу компрессионным, маслосъемным просто хана. На, покажешь людям, как надо все это снимать, когда у тебя нет штатива, две руки. Крути. Все. О. Все путем. О, так же. Топчик просто. Короче, третий с четвертым одинаковый. А может еще раз первый замерим? Ну еще раз давай первый замерим. Ну давай. Все. 14 пошло. Был 14. А, я думаю, что, 12 нет. было. Да, это было 12. Ну, масло там погоняли. Не, ну компрессия, в принципе, одинаково. Ну да. Но в любом случае нужно снять башку, глянуть маслосъемные колпачки, в каком состоянии. От масла. А, Бензина. ну, естественно,
у тебя масло на резьбе. Но получается, и за них тоже может такая борода быть. Мне кажется, может. Потому что резко сразу дым. Оно или бы... До этого не было. До этого не было. Оно либо, если поршневая, это постепенно идет, либо сразу, ну, когда что-то туда попадает, какой-то абразив жесткий. Ну, свеча может разрушиться, камень залететь какой-нибудь, если у тебя корпус разбитый фильтра. Мне кажется, просто заменишь. В общем, Лукойл виноват. Ты его второй раз забил. Генезис. Залит был Генезис. Виноват Лукойл. Ребята, смотрите, ездит сейчас он на вот таком масле. Сколько стоит? 450 рублей. 450 рублей, типа минералка, но... Ну там не написано. Да. В общем, что за масло-то вы мне тут скажите, напишите. Вот написано. Моторное масло, изготовлено из высококачественных базовых масел, композиций и пакетов присадок от ведущих мировых производителей, обеспечивающих долговременную защиту трущихся и взаимодействующих механизмов. За 400 рублей. Да. Стопроцентный оригинал. Оригинал. Да кто его поделать будет? Здесь смысла нет. Тут нету маржи, пресс, просто... Проверим заодно масло. Маслица проверим, те же не похеру. Надо следить за уровнем, оно у меня жрет литр на сотку. Мне кажется, 4 литра на сотку даже жрет. Нет? Сейчас, бля, вот это вот не жрет масло. А тот Лукойл синтетику пиздец как жрет. Сдымит с этим также, но не жрет. Весело. Ну-ка. Мне кажется, нормально. Мне кажется, еще походит. Да. Жалко, в камеру аромат не передается. Прям как будто двухтактный мотоцикл и жак сильно-сильно перегрели, убитый. Вот так же воняет. Просто жесть. Ну-ка еще раз, долбаненько. Я вот прям сейчас сюда встану. Соседи ругаться будут. Да нормально. Да. Супер. Сейчас уже ничего не меняется. Сейчас это гидрики все подписано. Тут уже все стучит. Сейчас он уже всегда стучит, как и на том движке. В общем, ребята, смотрите. Чтобы было уже интересно, что с движком, на этом видос заканчивается. Выложу, наверное, ну, во вторник. Чтобы было интересно, что это такое, подписывайтесь на мой канал, переходите. Да, сначала все будет у него. Он все посмотрит, отдефектует, загрузит видос, посмотрите, потом уже я схожу, все это тоже посмотрю, запишу и после этого загружу, после Санька. Давайте комментарии напишите, что мне, я его буду капиталить по-любому. Это двигатель 1.4, 16-клапанный, в общем, на облегченной поршневой. Что мне делать? Либо также купить облегченную поршневую, только уже не 76,5, а 77, расточить там коленвал, блок. Либо расточить цилиндр под 79 мм и поставить тяжелую поршневую на тяжелых шатунах 2110. Уже получится тяжелая поршневая. Вот я думаю. Будет... По мне, лучше тяга на низах на тяжелой поршневой. Ну, кто-то все говорят, что легкая поршневая лучше. Типа, крутится лучше и тянет. Посмотрим. В общем, пишите, пока мы еще не разбираем. Санек еще хочет поездить. Завтра буду разбирать. Уже завтра. Надо. Мне в Пермь надо ехать на ней. А в Пермь зачем? Ну все, ребята, тут будет опять движок собран на коленках. Но вы еще успеете ему написать, потому что он стопудово за 2 дня ничего не сделает.
Он еще почитает ваши комментарии. Все, всем пока. Подписывайтесь на группу ВК, на мой канал. Обязательно на ТикТок и на Санечка. Видос будет у него.